положим их на ночь. Это розыгрыш моего мужа. Мой защитник всегда наготове. Вдруг мух, он сразу ее Я ударит. хочу тебе кое-что сказать. Слушай, я получил Но он волшебство. случайно уснул. Наши с тобой пути разошлись, но я... Но он скоро проснется и все равно будет меня защищать. Поэтому, Он у меня молодец. может, мы... Мой самый лучший защитник. Прости. Саш, ты же меня защитишь? Заведем.